Не может ответить. Итак, рум-тур. Вот мы заходим. Идем. Тут столик. Кроватка стоит с таким видом. Даже гирлянда. Вот такая картина есть. Тут все на платформе. Такая мини-кухня тут. С видом на дворик. И туалет. Вот так. Смотрите, какой крутой у нас холодильник. Такой, как он называется? Итак, всем привет. Мы выдвинулись на выходные, а именно на кемпинг или глэмпинг. Глэмпинг, наверное. Вон всякие шатры. Там где-то наш домик. Мы решили, короче, такой пикничок устроить. Мини с таким видом. Красивым. Мы сейчас отдохнули и жарим сейчас шашлыки. Итак, мы посидели около костра. Будем еще сидеть. Сейчас термос уже заполнили. Первый термос мы уже выпили. Что еще я сказала? Что ничего не сказала. Жила-была прекрасная принцесса. Овес. Решфорд прибежал и прибежал.
Все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока-пока.